Ребята, привет, это третий день. Мы пришли на море. И сейчас попрыгаем с вот отсюда. Ну что ж, поехали. 3, 2, 1. Сейчас все будет соленое. Теперь с камеркой. Ну все, поехали. 3, 2, 1. Так, теперь попробуем вылезти с камерой. Нет, камера не получится, много народу. Встретимся позже. Спускается, сейчас попробуем что-нибудь поплавать, поснимать. Ну, я надеюсь, ты будешь прыгать? Подожди, стой. Ну что ж, папа решил все-таки. Бомбочкой, давай. Поехали. Ну, я достал. А, да? Офигеть. Ну, опасненько. Ладно, окей. Ладно, мне сказал папа, что, в принципе, он просто коснулся камней, типа, очень безопасно. Ладно, и прыгаем еще раз. Так, сейчас. Прыжок очень хороший. Настолько солено, что я прям не могу. Короче, пробуем максимально опуститься. Поехали. 1, 2, 3. Я не достаю. То есть вообще никак. Офигенно. Но очень солено. Я сейчас хочу без камеры поплавать. Пока-пока. Мы пришли в наше купальное место. Там попрыгали, теперь тут покупаемся чуть-чуть. Поплаваем с маской. Мы с папой заплыли, я камеру забыл взять. Там вот такие рыбы. Ну то есть, блин. Вот такие вот. От тела до руки.
Чуть по меньше высоте. Но они гигантские. Поехали. Подожди, надо мусор выкинуть. Подходи к моим ногам, снимай мои ноги. Наверное, затем, да, посмотрим. Иди тут, затрутся, быстрее! Руди! Руди! Да. Итак, ребята, мы идем по камням, вот там дорожка до туда. Я видел там, ой, люди ходят. Вы шли купаться? Вот и ныряйте. Ну, я, конечно, офигел с того, каких рыб вы видели. Это прям вау. Вов. О. Сейчас, вот так. Дыры тут всякие. Да. Что дальше? Ну, типа сюда, типа сюда. Типа сюда. Типа вот сюда. Сейчас. Тут все сложно, ма. Опа. Ну, блин, вот почти. И конец дорожки. Ну что, до конца дойдем, да?
Извиняюсь. Что-то я завис. О, па-па-па-па. Як сюда доплыть? То есть ориентир вот это вот полотенце. Ну, потом доплывем. Что дальше? Спокойно, спокойно. Коленки что-то болят. Блин, нам же еще обратно типа идти. Давайте. Экстремальный номер. Вас что, типа засунуть? Давайте, смотрите, я переверну вас вот так. Вы как-нибудь попытаетесь это увидеть. Просто мне очень интересно потом посмотреть, что тут. Я не знаю, типа, как я до сюда доплыву. Ну вот где-то там, нет, вот где-то здесь, в этом районе, там такие рыбы, офигеть. Там, мне кажется, водоросли. Сейчас, попробую вас. Ну что, как там? Сейчас буду смотреть запись. В принципе, я посмотрел, но что-то было видно, но я хочу попробовать сплавать до сюда. Смотрите, как я уселся. Вообще офигенно. Короче, ой. Мне показалось, меня кто-то купал. Короче, вот ориентир, типа вот там белая штука, там полотенце белое. Идем обратно. Опа. Так, мы идем сейчас, подождите, я GoPro нацеплю на руку. Сейчас, пару секунд, она сидит. Сейчас чуть потрясет. Так, я с вами. Так, все, я надел ее. Так, можно идти. По этим камушкам. Тут камушки, блин, как будто сейчас. Тут столько дырок сквозных, что мне кажется, скоро они просто расслоятся. Камушки-то эти. Опа. Вот это полотенце. Блин, на GoPro все так далеко, кажется. Вот это полотенце. Смотрите, ля, тут реально кто-то плавает. О, папа. Плавает, типа кто-то. Вообще офигенно. Вот, ориентир вот это полотенце. И попробуем вот заплыть, ну, где-нибудь сюда. Там, типа, с трубкой, конечно. Без трубки, типа, никуда, потому что у меня воздуха не хватит. Ну, типа, будет ай. Кроксы все-таки не такая плотная обувь, как, например, кроссовки. Сейчас, давайте дырку подкинем сюда. Там ничего. Так. Шпок. Вообще, на уверенных полетели на уверенных. Мне тоже мама с папой еще не знают об этой затее. Ну, типа, я хочу сплавать полотенце. Там клево. Не сдуло тебя там? У меня нет, там вообще класс. Солнышко, получайте, заряжайтесь энергией солнечной. Ой. Ладно, ребят, будем выполнять операцию полотенца. Это я так назвал эту операцию. Плавать до полотенца. Операция полотенца. Поехали. Еще никто не знает об этом. Ладно, сейчас пару махинаций сделаю, маску, трубку надену, там все это. Хотел.
стол. Как вам видно? Ну, то есть я на стол. И дайте отсюда свой дать полотенце. У меня как будто рыбу укусили. Фу, соль. Вот. Ну, короче, как-то так. Ой. Короче, сейчас попробуем попрыгать сальто. В смысле, там типа передние, задние. Не знаю, может попробовать сначала просто прыгнуть. Типа без камеры, ну, чтобы меня поснимали. Вот, попробуем. Давайте сначала так. Офигенно! Перевешиваюсь! Сейчас попробуем сальтуху.